Доброго дня любі друзі, звати мене Андрій Сізов, ви зі мною на каналі YouTube Мій день. Сьогодні у нас 19 травня. Ой, вибачте, 18 травня. Зустріч філателістів в будинку кіно. Зараз я під'їжджаю. Хочемо подивитися, що буде на зустрічі. Також, може хто не знає, хочу сумну новину повідомити. Олександр Кановець, на жаль, помер 8 травня. Світла, вічна йому пам'ять. Кократи біля церкви приїжджаємо, на цю тему спілкуємося. Я гадаю, що Олександр нас чує. Також хочу підняти тему по поводу пам'ятнику Олександру. Поэтому... Цікаво, що у нас буде на звучит. А ви ставте лайк цьому відео. Поїхали. О, сьогодні у нас... Не только все, ну и э, меломаны. Очень интересно, что совпало, наверное. Ой, вот, я смотрю, много людей в барахолке тут, которые ходят, вот тут вот, шапочки, мужик, и все там мужчина. Так, он у нас автограф сессии. Сейчас зайдем. Сейчас зайдем. А, ищем Казанин чуть-чуть. Это тут автограф сессии творится. Привет, Андрей. Привет, здрасте. Как вы? Да что вы щелкаете? Что? Что щелкаешь? Привет. Кость, вот еще штемпелем, да. я так понимаю, такая заверочка идет автограф-сессии. Вон э, происходит у нас в Весхидуле автограф-сессия. Мы сейчас дообщаемся по поводу памяти у Александра Конюша и зайдем в зал. Красный. Красный. Вот так происходит автограф-сессия. Какой? Нет у меня такого конверта. Так, вот такие вот у нас конверты. Заложено. Вот пан Андрей марку, бачит и золото. Это вы, получается, сами уже додруковали этот купон. Потому что властная марка такая не сделает, бачишь, то есть частенья. Класс. Это вот э, Державна марка. Да ні, то я продаю. Продовження зроблено. Бачите? Автограф. Продаються, до речі, 200 доларів конверт. Кому треба, можете Дякую. Так. Доброго дня, пан Володимир. Що у вас є цікавого? Що у нас цікаво? Все таки. Кожному. Открыток <соединяющий> вы не брали в Кожный этот раз. Своими... но новых, новых открыток не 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 нашли. Старые да открытки. Открытки. Старые да все. Старые звичайные. Не, ну я, ну, я маю на у что-то новое вложили Техни... в альбом или нет? Починаю здесь копаться в еще Точно кожу одну, две, три. Але це. Да, ж мало, я думал Но... вы пачками Но... их доходите. Я уже не знаю, да. Марки захожу пачками. Ми не хрущева. Фотография читала. Ну это не открытка, это фото. Короче, массово ничего нового не добавилось, да? там открытки новые. А покажите, покажите. Ну, я их знаю. Хиба я их знаю. Не знаете? Тудесуну. Тудесуну. Ну, Крым, Крым. Крым не. Силы, а? а Крым не прошедшие почту, да? Они у вас все чистенькие. А почем Крым зараз? Вот сам. Крым. Да. А, важко сказати. 80 гривень. 70 гривень. Mm. Треба вас щось купити. Ви ж не за сюди приїхали. Це тоже не на прошедшу почту. Пенсіонер. Только не Невідомо, Куди еще? Так, гурзув, тоже крим, тут оторвали марку. Трохи залом є. Ладно, сейчас подумаю. Вот, дивлюсь на листинку, а вот же написано, а с этой стороны никаких типографических данных. А почему так происходило? То есть, смотрите, вот тут видно, что царская открытка. Можно сказать, вы разумеете, это не... Но, но не, не было типографических сзади, вот, что это по что. Но, но тогда была такая мода ехали, приезжали в новое место и посылали себе до дома себе э, картку зел, с все места. Нет, это ну, понятно, где там был. Это, это и сейчас такая мода есть. Ну, не такая массовая, как была. Я тоже приезжаю либо там за кордон. Но тут нема почтовых данных. Я про это имел в виду. Бачите? Кто напечатал, почему напечатали. То есть, не знаете, Почему такие попадались? Никто того уже не выяснил? Я разумел. Ладно, продолжаю дивиться. Так, футбол э -э по целистивке. Да эти без задней этой самой Шорского его взяло недавно. Пять часов вины уже. Как быстро, я говорю, за 30 минут народ разбежался. Я даже не встиг, это самое. Вот дедушки у нас организованы. Только что все булы И уже нема. Вот хорошая. Левадия, санаторий имени Сталина. Все там открытка. Купил ее за 50. не знаю, я смотрю, когда попадаются открытки, просто таю. Я говорю, хватит, у тебя уже их хватает, и все равно что-то со мной внутри происходит. Вот уж город у нас. Пан Владимир сказал, шикарный львов старый, царский. И еще пару крыльев.

Больше тут нет Шоу. Можно говорить. Помните условия? Час. Алло. Напх, смотрю у людей. Я думаю, что за 2 часа... прикольно вообще что это за членский квиток? Так, и модография. Сколько вам кошло? 20 долларов. 800 гривен? Да. Грузии, Вот это вот. А эти почем? Не помню. Посмотрите, пожалуйста. Не, я не Это, это телеграммские, да? Да. это не ну не помню, сколько они стоят. То есть вы не продаете их, да? Ну сейчас, получается, не могу продать. Ну хоть плюс-минус. Ну плюс-минус там. 10-15 долларов. 400 гривен, да?

вообще все. Прочитал, не прочитал, не прочитал. Интересные такие бумажки все. Старые. Пролетарской революции. Обалдеть. Вообще обалдеть Это цельные вещи Называются Еще прикол Ко мне Куда-то ушел а сколько этот конверт Ну, уже все не покупают. Почему вы? Ну, я как-то похож на непокупающего я, не покупающего человека. Ну, до вас такой. я купил, я, ну, я собираю такие вещи. Но мне интересно, что я не тяну, О, я ну, сейчас не покупаю. Не, не, я же не хотел вас э, да, да, я понял. В виде, ну, в таком виде 15 баксов. Это из вообще? В смысле? Росифосе. А, РСФСР. Народный комиссариат внешней торговли, торговый агент. Ну, красивый такой. На ну, дырках есть, да? Mm. А больше, как я, как не да? Не бачил все... такого, первый раз бачил. Ну, редкость, я вам так могу сказать. Ну, у вас вот mm -hmm. открытки прикольные. Mm. А? открытки, бумаги у вас вот такие mm. интересные все. Вы все. понимали, это маленькая Хотел пообщаться. Маленькая. Часть того, что у меня есть. Ну, понятно. Я вообще занимаюсь историей Киева. И, uh -huh. В частности, все, что с ней связано. Ага. Uh Бумага, -huh. предметы, планы, книжки, открытки. Ну, это у нас реклама, это же к крыткам не относится, вот это что-то. Да, да, это реклама.

В��은 досекут моменты замкнув presents FIRST B Здесь Y Здравствуйте! Так, бачите в отличие от филателистов, любителей пластинок, щепся в сборе. Давлюся пластинки від 500 гривень. Ну, при сегодняшнем курсе 40, то не удрено. И даже ни один не разошелся. Я просто так. Ну, все равно, у нас была основная мета тут. Зустріч филателистов, вы побачили, и, может, я не успел пройти всех и показать. Но в целом, приходите объявы в Фейсбуке. Всем, кому сподобалось видео, ставьте лайк подписывайтесь на мой канал. С вами был Андрей Сизов. До новых видео. Всем пока.